Здравствуйте, ребята! Сегодня мы узнаем, почему снег скрипит под ногами. Снежинки состоят из мелких ледяных кристалликов. Когда на снег наступают, эти кристаллики с треском ломаются, и мы слышим скрип. Разумеется, такой звук производит не одна, а множество снежинок. Снег скрипит только в мороз, когда кристаллики снежинок становятся очень твердыми. Проведи эксперимент. Изобрази скрип снега. Смешай соль и сахар и нажми рукой на эту смесь. Если вы сегодня узнали что-то новое, поставьте лайк этому видео.